С муравьями вместе поедем. Это деликатесы, они кисленькие, мы в детстве их ели. Знаю, конечно, до них попозже доберемся. Белоглазка же, я сказал, какие-то. Ты про эту, про рыбу? А, Которая на удочку. судаки вообще, ребята. Ну круто, как-то интереснее, да? Прям это. Ну, Прям есть такой взять сок хороший. Мелкий, наверное, там ковырять его. Сок.